На конкурс дети читают стихи. Сметанина Элина, 6 лет, Санкт-Петербург. Сергей Есенин, пасхальный благовест. Здравствуйте, меня зовут Элина Сметанина. Мне 6 лет. Я живу в городе Санкт-Петербурге. Мы выбрали одно стихотворение Сергея Есенина, пасхальный благовест, потому что наша семья очень сильно любит этот праздник. Сергей Есенин, пасхальный благовест. Колокол дремавший разбудил поля. Улыбнулось солнцу сонная земля. Понеслись удары к синим небесам. Звонко раздался голос по лесам. Скрылась за рекою белая луна. Звонко побежала резвая волна. Тихая долина отгоняет сон. Где-то за дорогой замирает.